Мы Предоставляем слово Инге Валентине Кузнецовой. Кузнецовой для того, чтобы лично социальная мережа, как вы для одности, короткой и компактной и проблемной выповеди, ты называешься Василий Ночеверенко. Нет? Можно без вас добре домовилися, но сейчас уже это Здравствуйте, дорогие коллеги. Я хочу рассказать это моя спиранка недавно защитилась, блестящая. Спасибо. Спасибо за такую рекомендацию. Ну, социальные сети вообще сейчас стали очень распространены, и э, многие люди являются членами одной или нескольких социальных сетей. Э, вот. Мы исходим из того, что... Социальная сеть, почему она популярна, потому что это тоже определенный вид реальности, который отличается от э, повседневной реальности. Никто не будет об этом возражать. Но если черты говорить этой реальности, то это и большая информационная насыщенность, и ощущение того, что мы связаны с, со многими людьми, и возможность отдохнуть. Э, возможность совместной работы, о чем говорил Павел Владимирович. И вот нам в связи с этим пришла такая нахальная идея создать э, психологическую социальную сеть. Ну что такое психологическая социальная сеть? Это не социальная сеть психологов, где они просто рассказывают о себе, а тоже некая реальность, некое пространство, где человек мог бы, который заинтересован в психологии, мог бы получать психологические знания, э, мог бы, э, скажем, Некий личностный рост получать, э, улучшать свое состояние, улучшать отношения. И вот э, в связи с этим э, о создании этой сети об аспектах создания я бы хотела поговорить. И сразу скажу, что у нас тут больше вопросов, чем ответов, скажем, мы находимся в самом начале, и наверное, с этими вопросами я и пришла. Э, вот, ну, скажу свое видение, на мой взгляд. Создание проектирования, создание э, социальной сети, такой психологической, оно э, подразумевает собой э, создание пяти измерений. Но первое измерение это виртуальное. То есть, создавая такую, я подчеркивал уже, что э, мы создаем некий, ну, скажем так, это будет может быть э, слишком смело, некий аналог. Группы личностного роста, Т-группы, терапевтической группы, только это аналог виртуальной реальности. То есть я предвижу, конечно, тут помидоры, которые на меня посыпятся, но тем не менее это некий аналог. Вот. И создавая такой аналог, мы первое создаем э, вирту некий виртуальный мир. Виртуальный мир. В принципе, когда э, происходит э, в реальной жизни э, встреча, там психологическая работа в группе, это тоже некий виртуальный мир, потому что он отличается от обычного. А здесь мы создаем этот виртуальный мир средствами интернет. Ну вот в э, нашей психологической сети э, можно э, города. То есть. Это некий виртуальный город, Саул-Сити. Но почему город? Метафора города, она достаточно меткая, потому что, в принципе, город это то, что способствовало изначально отчуждению людей друг от друга. То есть люди сначала жили в пещерах, жили родами, жили вместе, а потом они начали жить в маленьких э, домах, которые, в которых они как бы прячутся от других людей. Э, живут, работают, то есть это закрытое помещения. В принципе, если говорить об отчуждении, то продолжение этого отчуждения идет и сейчас у нас в интернете. То есть мы уже прячемся друг от друга, обособленные э, за своими компьютерами. Но тут говорить о том, хорошо это или плохо, наверное, трудно, потому что с развитием цивилизации человек должен прятаться от других. То есть он закрывается, он каким-то образом охраняет свое пространство. Ну вот у нас этот э, город это некая новая реальность, которая чем-то, то есть мы все, ну мы в основном горожане живем в городах, она чем-то похожа на обычную, а чем-то отличается. Здесь у каждого есть свои дома, скажем, идем дальше, дом. Ну что такое дом? Дом это символ внутреннего мира человека, и здесь такая вам ранее, что ли. То есть внутренний воображаемый мир другого человека, который представляет картинки, тематические аватары на какую-то определенную тему. И осмысление этих картинок, осмысление другими людьми, осмысление работы с психологом по поводу этих картинок, самоосмысление, это в принципе есть предметом работы человека в своем доме. Этот дом он закрыт от других, Открыт он друзьям, как вообще дом обычно открывают для некоторых людей, которым мы доверяем. Также здесь есть офис, тоже закрытое э, пространство, которое видно человеку и психологу. В офисе, тут не очень хорошо видно, э, человек получает определенные задания, задания, которые он может делать в реальной жизни, э, которые связаны с прочтением книг, скажем, просмотром фильмов, с заданиями на сайте. Но э, еще в чем? Значит, пространство это виртуальное, оно описывается как вербальными средствами, так и, э, скажем, средствами мультимедийными, картинками. Э, значит, э, в общем-то, э, здесь есть, например, то, что э, относится к обычной реальности, скажем, там, скорая помощь, да, Тренинговый центр. Есть такие вещи, которые не встретишь в обычной. Например, центр перевоплощения, музей снов, где можно, разга... можно предлагать для разгадки сны. Вот, городское кладбище, где закапывают медитативные воспоминания и чувства. Алтарь любви, где ведется работа над э, осмыслением э, любви осмыслением, что это значит для человека. То есть вот такими средствами создается своя виртуальная реальность. Второй вопрос – это создание социальной реальности, то есть социальное сообщество. Конечно, социальное сообщество такого сайта, оно отличается просто от социальных сетей, от сообщества социальных сетей. Потому что здесь, конечно, как говорил Георгий Алексеевич, мне понравилось Тут нужно повышать уровень добра, то есть он не может быть таким, как в обычной социальной сети. Поэтому изначально Такое сообщество мы создаем с коллегами, психологами. Сообщество, но с одной стороны, тут вопрос о закрыто... чередовании закрытости и открытости, сочетании. То есть совсем открытое сообщество, оно не будет способствовать тем целям, которые в этом случае ставятся. А совсем закрытое, оно как закрытая система будет идти к само, скажем так к тому, что активность на сайте будет падать. Поэтому к созданию этого сообщества мы приглашаем психологов, э, которых именно профессионалов, которые приводят туда свои, своих э, ну, людей, с которыми они работают. Например, к нам подключились в нашем городе, я живу в городе Кировограде подключился детский парламент, подключились школы. Вот. Сейчас с Киева тоже будет подключаться институт. Вот. И вот именно создание, проектирование такого сообщества, это тоже важная вещь, которая в таком сайте, скажем, нужно учитывать. Потом следующее это информационное наполнение. Ну что такое психологическая информация? Ну, это информация о то информация, с помощью которой человек может получить новые психологические знания, изменить свое состояние, изменить отношения с другими. И такая психологическая информация, она может быть в каком виде? В виде э, статей, книг, э, видеозаписей, аудиозаписей, в виде логов, акта акт общения на сайте, в э, виде заданий, которые э, психолог дает э, другим людям по поводу виртуального сообщества. Так. Значит, вот это вот информационное наполнение у нас идет: библиотека, галерея, э, э, филармония. То есть, так. Значит, э, также, на, также на сайте у нас э, Психолог дает определенное задание. То есть это некая аналог терапевтическим техникам или техникам, которые даются на другую встреч. ну, например, то, что вот алтарь любви. Узнай свой мир место любви, посади дерево любви, создай свой танец любви, открой свой источник силы и напиши свою сказку. Да. Значит, это то, что касается информационного то есть информационного аспекта. То, что касается психологического аспекта, то это создание, это тоже, э, конечно, проблемно в интернете, но не, не, решаемо. Это создание определенной атмосферы, атмосферы взаимного доверия, атмосферы, где можно раскрываться, э, где человек активный, где он пробует это делать, где он обязательно переносит опыт свой э, взаимодействия в виртуальной среде, переносит в жизнь. Ну и э, последний аспект – это культурный. То есть, э, конечно, эта среда, она создается в интернете, естественно, что этим э, накладываются тоже какие-то требования на создание. То есть она является частью э, культуры сетевой, с одной стороны. С другой стороны, она является частью культуры, которая для молодых людей э, должна учить их тем вещам, которые необходимы в информационном в обществе, например, способностью к децентрации, способностью ориентировки в большом количестве информации, скажем, к уважению к другим людям, к, тай... к тайне других людей, к возможности, скажем, к уважению к ответственности личной за информационный состав на сферы и так далее. Ну, в общем-то, вкратце я сказала о тех аспектах, которые хотела сказать. Что хотелось бы сказать в конце, что, безусловно, я понимаю, все, поскольку я тоже практикующий психолог, я понимаю все ограничения, которые накладывает такая среда. То есть невозможности, например, контакта с человеком личного, э, невозможность отследить его состояние, которое может быть любым, э, скажем, из психопатологии и так далее. Но, в общем-то, эту среду можно э, рекомендовать для людей, которые являются психически здоровыми сохраными, э, которые скажем, имеют навык э, текста работы с текстовой информацией, навык вербализации на высоком уровне своих чувств и эмоций э, вот, для самопознания, для общения, для познания других людей. Ну, спасибо вам большое. Спасибо, спасибо, вам. спасибо. Так, Ну, Мая права. хоть одному из всех доповедучих задата за А, ну правда, помінялось керівництво. Я, да. ну, я думаю, не. що Марина з теж вам точно так же можна поставити за цю. Відмовила, сказала, Відміла... ні, давайте йдемо вперед. Так. Значить, шановна саму... пані я... Кузнецьова. Інга Валентинівна, випустив, як паса. Ім'я Інга Валентинівна. Інга Валентинівна? Так. Дуже приємно. Значить, ну що я можу сказати? Всі. Без винятку доповідачі, звичайно, говорили речі цікаві. Але, як на мене, найближче до моїх інтересів і болей, говорив Павло Володимирович. Але я йому запитання не задав, тому доведеться вам за того пана, за того хлопця говорити за себе. Атаку значить, віртуальний світ, реальний світ це все. Значить, взяли ну, щось з цього дня, Але як ви поясните мені, лише на ну, одне запитання, як нам їх поєднати так, от, щоб ну, що ми зараз в світі чуємо, бачимо, переживаємо, знаємо. І не тільки в електричках, або десь там в підворотнях, а в широкому просторі України, і не тільки в Україні. Що, Попроси, Значить, е, сьогодні у між населенням людським побутує думка, що нам не потрібна освіта, потрібні гроші. Гроші, гроші, гроші. І це домінує і серед молоді, і серед тих, хто їх приховує і вдома, і в навчальному закладі, і всюди. Одне говоримо значить, так що тут. А ти так, от як оце нам, щоб оцю думку змінити, є ось у вас якісь пропозиції, ну, чи будуть, чи може це ваша думка? Ви мене не тільки за Павла Володимировича, а за все суспільство. Що, що? А ви мене не тільки за Павла Володимировича, а за все суспільство. За Ісуса, відповідь за Моїсія, ти ж перед нами. <реклама> Чого я не дорого? Є ще запитання до... Да? Забуду, да, да. ти забив, ще. Є запитання до Ісуса? За, а, а і Максим, так, прошу. Є таке запитання, коли ви створювали цей проєкт міста. Так. Чи ви орієнтувалися на якісь е, інші проекти, можливо, навіть на віртуальні масові ігри комп'ютерні? Угу. Тому так. що ти побачив, де які орієнтувалися. У нас є, є і там, там також є е, віртуальні, я не сказала про це віртуальні е, ігри. Тобто я е, в нього, е, я в нього е, всі проекти поміщала, те виды практики, которые где-то э, схожи с психологической работой, я не говорю, что это и аналог, чтобы меня тут не закидали помидорами, вот, какие э, которые располагают психологической работы, э, в том числе и ролевые игры компьютерные, которые ведутся там методы У вас достаточно активно народные. Да, А да. еще не

Попаду, да, потому что нет времени делать это... добрые дела, которые в реально не имеем, да. Вы знаете, у меня, Вес тоже, вечно. у меня тоже нету, но и когда я, ну, нету времени, но когда я захожу в Facebook, а там полный список а, друзей, которые находятся в онлайне. Мы не успеваем, но успеваем. Ну, в Facebook мы всегда онлайне, мы о, фейсбук, иногда становится таким прототипом, Скайпа, да, общение на расстоянии, э, обменивания ну, да, файлами, да. которые там ищешь, что информацию. Здесь же нужно строить свой мир, какие-то отношения, да, если есть квартира, она должна наверное, для отмены, мой дизайн, и стоит какая-то, ну, магистр, там там а это уже там выбраться в реальной жизни, или наоборот, является какой-то подъем или отражение в реальной жизни, там, не, не то, что ты не успел сделать в реалии. Я думаю, что если я правильно поняла этот вопрос, не все бросятся в этот мир, а те люди, у которых есть внутренняя потребность. Иногда у нас возникает внутренняя потребность работать над собой. Это мы идем к психологу, мы идем в группу встреч. Это не постоянно. Те люди, которые постоянно ходят по психологам и постоянно где-то... Ну, я считаю, что это не совсем. Правильно, да, это либо пограничная, либо зависимые какие-то клиенты. А вот когда более того, психологи исследовали, что время жизни сетевого сообщества, любого сетевого сообщества, это два года. То есть если человек активно живет в каком-то сообществе, через два года его там не будет. Но это ну, такие исследования. Вот. Поэтому, если человек в это сообщество, оно настроено на то, чтобы человек вошел в него, прожил там, получил какой-то опыт и интегрировал в его с реальной жизнью. Так. Так, господа, извините, пожалуйста, мы не будем все проблемы, которые сегодня обсуждаются, да. просить, чтобы на них нам дала полный полноценный ответ. Инга Валентиновна, спасибо вам за интерес к этой проблематике.